Привет, это Технополис. Более чем в 1,5 раза чаще атаковали мошенники смартфоны белорусских пользователей в этом году. Статистикой поделились разработчики популярного антивируса «Касперский» на своем сайте. По словам Дмитрия Калинина, эксперта по кибербезопасности, больше других угрозу представляют так называемые трояны. Всего их 3 – Триада, Spynote и Темера. Первый встречается в неофициальных версиях популярных приложений и попадает на гаджет после скачивания из сторонних источников. После установки вирус загружает и запускает другие вредоносные программы. Они могут не только показывать скрытую или навязчивую рекламу, но и оформлять платные подписки. Второй тип попадает на устройство, как правило, после перехода по ссылке в мессенджере. В результате злоумышленники получают полный контроль над смартфоном. Ну и третий тип Темера маскируется под приложение для взрослых. Этот троян используют, чтобы получить возможность для доступа в сеть от лица жертвы. Также зловред запрашивает номер телефона и перехватывает СМС-сообщения. Эксперты Касперский напомнили об элементарных мерах безопасности. Не скачивать и не устанавливать приложения из неофициальных источников, не переходить по незнакомым ссылкам и своевременно обновлять прошивку смартфона. По старой легенде, морякам, которые слишком сильно храпели, к спине привязывали ядро. Но это всего лишь легенда. Сегодня с затрудненным дыханием во сне или апноэ борются не так варварски, но не менее радикально. Британские ученые разработали специальный чип. Устройство стимулирует нервы в подъязычной области, создавая мягкие импульсы, выдвигающие язык вперед, помогая поддерживать открытыми дыхательные пути, что обеспечивает нормальное дыхание и более качественный сон. Желающих вживить электронную штуковину в себе в голову нашлось всего 2. Сейчас я с нетерпением жду, когда лягу спать. Раньше я этого боялась. Я знаю, что мне нужно всего лишь включиться, и я усну гораздо более здоровым, долгим и глубоким сном. Настройка режимов стимуляции происходит с помощью мобильного приложения. По данным Всемирной организации здравоохранения, обструктивное апноэ является одним из наиболее распространенных нарушений дыхания во сне. Отклонение вызывает храп и дневную сонливость. По словам тех же британских врачей, при отсутствии лечения вызывают другие серьезные проблемы со здоровьем, например, диабет и болезни сердца. Новогодние гирлянды могут быть опасны. Кроме всем известного рижского пожара, оказывается, есть и другие недостатки. Нью-Йорк-Пост со ссылкой на сомнологов пишет, что яркие мигающие огоньки плохо влияют на гигиену сна. Они запутывают мозг, подавляют выработку мелатонина и мешают расслабиться организму. А все дело в том, что в большинстве гирлянд используются дешевые светодиоды, которые излучают свет в синем спектре с короткой длиной волны. Человеческий глаз воспринимает этот свет как солнечный, из-за чего в организме нарушается выработка гормона сна. Впоследствии происходит целая цепочка недугов. Сбивается циркадный ритм, появляется беспокойный сон, раздражение по утрам и плохое настроение в течение всего следующего дня. Также, по словам специалистов, слишком большое воздействие синего света приводит к проблемам со зрением, в то время как плохой сон может увеличить риск развития диабета 2 типа, сердечных заболеваний и даже некоторых видов рака. Ученые дали 3 совета, как минимизировать вред и сохранить праздничную атмосферу. Во-первых, огоньки у гирлянды должны быть теплого оттенка. Он все еще подавляет выработку мелатонина, но не в таких масштабах. Во-вторых, лучший режим для гирлянды – постоянное свечение. Мигание и резкая смена цветов приводит к усталости глаз. Припасите мигающие эффекты для вечеринки и новогодних плясок. Ну и в-третьих, специалисты советуют выключать гирлянду за 2 часа до сна. За это время мозг успеет перестроиться на ночной режим, а организм получит достаточно мелатонина. Вы смотрели «Технополис». С наступающим вас и до встречи на Первом.